Чего ты хочешь, Морр? Мне нужно немножко отдохнуть. Невозможно. Хочу этого слышать. Конечно, почему? Что тебе нужно? Я даже не хочу этого слышать. Thank you.
Занимайся лучше своими делами. Чего ты хочешь? Занимайся лучше своими делами. Стоять! Ни шагу больше! Лучше бы ты не встревал. Некоторые вещи никогда не изменятся. Ты действительно думаешь? Все возможно. Послушал бы моего совета. Ему это лучше знать. Все равно. Хуже уже не будет. Кузнец без работы никогда не останется. У тебя ведь есть дела поважнее, м? Я могу сказать тебе об этом раньше. Не мешай мне. Слышать об этом. Если бы все было так просто. А чё? Как? Он был... Это... Сломано. Только заканчивай с этим. Сломано. Мне нужен подходящий ключ. Очень-очень не нравится. Некоторые проблемы решаются сами собой. Сломано. Это опять лишь неприятности.
Я больше не могу. Тебе нечем заняться? Занимайся лучше своими делами. За время сна силы вернутся ко мне. Я уверен, что у тебя еще есть дела. Мне нужно немножко отдохнуть. Я знаю, о чем ты думаешь. Ты что, не видишь, что мы разговариваем? Точно! Что ты, гнусный вор? Иди отсюда! Займись хоть чем-нибудь полезным! Я
исчезни. Сперва передохну. Точно! Иди отсюда! У тебя есть причина, будь... Пора бы... Надеюсь, у тебя есть причина будить меня, Морра. Да-да-да-да, это воля Кана. Она значит так, да, Морра. Заканчивайся. Тебе пора идти. Мне нужно немножко отдохнуть. От моря не
Отдохну немного. Оставь меня в покое! Теперь лучше уходи. Оставь меня! Иди. И что теперь? Я всегда хотел быть страшным. Правда? Да, сэр. Вообще я надеялся, что мы пойдем. Там живет маг, у которого есть один артефакт, который может сделать нас обоих сильнее. Можно мы... Хорошо. Доверчивый ты дурак! Ты навлек позор на... Я тебе покажу! Зря ты со мной связался. Отдохну немного. Ваш стар... У тебя ведь есть дела поважнее. У тебя ведь есть дела поважнее. Я не хочу неприятностей. Отдохну немного. Я больше не могу.